Всем привет! Сегодня у меня будет обзор камина Electrolux. Камин был моей давней мечтой, но понятно, что в квартире настоящий камин с дровами установить проблематично, и поэтому приходится довольствоваться вот такими вот электрическими имитациями. Выбирала я его долго, ничего не нравилось, и когда я уже забросила это дело, то случайно в интернете увидела вот это вот зеркальное чудо. Это камин Electrolux с зеркальной рамкой. Модель вот написана. Вот такой у него вот слоган есть. Роскошь игры света и отражений благодаря зеркальной панели. Коробка сама большая, тяжелая. В общем, камин весит почти 20 килограмм. Информация есть вот такая вот. Инновационная система эффекта пламени на основе LED-технологий. Максимальная экономия 10 Вт. Моментальный мощный обогрев. По обогреву у него есть два режима. Это 1000 Вт и 2000 Вт. Вот написано, что обогревает площадь до 25 метров квадратных. Ну, возможно, в период между включением отопления я этим воспользуюсь. Если отключить функцию обогрева, то можно его включать круглый год. Монтируется камин на высоте не менее 30 сантиметров от пола и рекомендуется даже 55-60. У меня немножко меньше, потому что я его как бы не собираюсь эксплуатировать круглые сутки. Я думаю, никакой там пожароопасности не будет. И, конечно же, из-за того, что вверх поступает горячий воздух, не стоит его размещать под телевизором. В монтаже я, к сожалению, не присутствовала, потому что мне нужно было уехать. Вот могу сказать, что монтаж прошел нормально, то есть ничего дополнительно покупать не пришлось. Сам камин состоит вот из этой вот базы, тут основа черная. На ней вот кнопочки для управления. Здесь вот выходы для тепла. И самой зеркальной декоративной рамки. Она состоит из 4 пластинок. Вот таким вот красивым образом вместе сложенных. Еще вот такой вот пульт. Управление тут максимально простое, то есть 6 кнопочек. Включение – это регулировка яркости. Вот смотрите. Единственное неудобно, что непонятно, где будет максимальная яркость. То есть приходится только ориентироваться по своим ощущениям. 2 кнопочки, соответственно, обогрев. То есть первая ступенька, вторая ступенька 1000 и 2000 Вт. И вот эта вот регулировка звука потрескивания дров. Вот, слышите? Становится громче. И, соответственно, можно убавить. В общем, все максимально просто. То есть яркость пламени, тепло и звук. Ну, тут написано, какая батарейка, как ее менять потом, когда закончится. Включается камин в розетку вот такой вот вилкой. Провод у него расположен справа. Сама панелька, на которой виден огонь, расположена под вот таким вот углом. И вот тут вот есть такая полочка для камушков декоративных. Вот тут можно разложить камушки, они в комплекте, как вам нравится. Вот их вот довольно много. В зеркальных панелях отражается пол, ну, там какой-то низ мебели. И если еще рядышком поставить какой-нибудь декор, он тоже будет в этом зазеркалье. Это выглядит, ну, просто волшебно. Вот такой уютный уголок можно создать у себя дома с помощью такого камина. Мне он очень нравится.
очень поднимает настроение. Вечером его включать вообще очень романтично. Покупка, я очень довольна. Если будут вопросы, пишите в комментариях, потому что наверняка я не все, что вас интересует, рассказала. Буду ждать. Спасибо, что посмотрели мой обзор. Всем пока!